28 февраля 2013 года. Запись стуков. Так, сейчас минуточку. Ага, пробег 25 252 километра. Он у вас пишет? Да. Давайте тогда я оба фотоаппарата подержу. Запустите, пожалуйста, видите. Не слышно нифига. Ну его было сначала слышно, сейчас уже нет. Вы слышите этот металлический звук? Да, я слышу. Я его не отрицаю. Его никто не отрицает. А что тогда грамотной записи не было? А что грамотной записи не Я, к было? сожалению, вам вот подтвердить не могу, поскольку вот я не работал. Слышали песню, нет? Вы успели записать? Да. А, ну он там еле слышно, ну можно в принципе послушать.